Можешь рассчитывать на мою помощь. Приветствую вас, милая дама. Меня сейчас вырвет. Почему это случилось всего за три дня? Два из-за меня. Это в самом деле ты. Меня действительно бесит. Готово. В последнее время все говорят об этих калории, но пока что мне так и не удалось их попробовать. Похоже, наша местная кухня становится все более популярной. А тебе тоже нравится вареная печень кабана? Если бы все ели больше требухи, прославляя богов, то нам жилось бы гораздо лучше. Это еще не конец. Мы обязательно встретимся снова. Передай привет от меня всем своим родным. Верь в богов и в мою силу. Это задание скоро будет выполнено. Здесь все сделано. Я тебе с радостью помогу. Противники меня недостойны. Еще одна насечка на Эфесе. Ты на секунду поворачиваешься спиной.
самую мощную. Я не знаю. Как этот мир? Мария, прощай. Поворачиваешься спиной. Исполнится воля твоя. Честь Серафимов! Еще одна победа сил добра. Приветствую. Спасибо. Маленький ковбой для маленькой могилки. Yeah.
вижу себя! Ну, я пойду на него! Поворачивайся спиной! Мяу! Послушал жену. Yeah!
испугана до смерти. Победила. Можешь рассчитывать на мою помощь. Перед Творцом. Еще одна насечка на Эфесе. Своей судьбе. Свет победил! Если мне придется Просто удачное попадание. Своей судьбе.
зверь! Нужно, недомерок. Ура! Бьют!
миром. Думаю, я пойду на него. Я послушал жену! Вы очень смешные существа. Ничего не случилось всего за три дня. Ты мой кабинет. Секунду, поворачивайся. Тебя.
мой гнев. Если бы я только послушал жену. Мои сестры любят вас, или скорее ваши головы? Нехорошо. Мне очень нехорошо. Мне очень нехорошо. Приветствую. Сделано. Приветствую.
Приветствую. Воля твоя. Еще одна победа сил добра. Добро победи! Покинь этот мир! Задание завершено. Задание завершено. Не бойся, я тебе помогу.
можешь рассчитывать на мою помощь. Нужно недомерок. Этот мир. Ни на секунду поворачиваешься спиной. Я уничтожу зло. Служу тебя отвратительно! Я не Белоснежка. Перед Творцом. Thank you.
Думаю, я... И еще один. Богов. Исполнится воля твоя. Покойся с миром. Покойся с миром. Эй, я только следовал приказам. Подожди, надо было бежать.
Ощути мой гнев! Сделано. Это должно быть очень особенный предмет. Творец. Почему я получил всего за три дня от моих имени? Покинь этот мир. Еще одна насечка на Эфесе. Покойся с миром. Я выполнила свой долг. Твое задание в хороших руках.
Еще одна насечка на Эфесе. Верь в богов и в мою силу. Сделано. Служители света помогут тебе. Задание завершено. О, боги, боги, какое счастье! Многие люди считают, что праведная жизнь – главное спасение. Я тебя предупреждала. Умри, наглец! Клянусь своими крыльями, моли о пощаде. Умри, наглец!
Ощути мой гнев! Покинь этот мир! Я пойду на него! Честь Серафимов! Я тебя предупреждал. Свет победил! Добрый день! Повергнись в прах! Свиньи, у меня ничего не осталось. По мне, так это победа света. Ой, я так боюсь.
лицом. Твое зловонное дыхание. Еще один. Еще одна победа сил добра. Перед творцом. Я рад приветствовать вас. О, времена! О, не бойся, я тебе помогу. Можешь рассчитывать на мою помощь. Приветствую вас, милая дама. Приветствую.
Спасибо. Свои последние слова, которые приготовил. Оболочка оскорбляет мое обоняние. И еще один. Я освобожу тебя от твоего проклятия. Мне придется убить это существо. Этот мир.
творец. А теперь ты умрешь в последний раз. Можешь рассчитывать на мою помощь. Могли бы пригодиться. Да исполнится воля твоя. Интерьер.
падежу моих ног! Честь Серафимов! Положись на мою помощь. Ори о пощаде. Да пребудет с тобой твоя. Не нервируй меня. Протухшая оболочка оскорбляет мое обоняние. Умри, нечестивое создание. Прахом был, и в прах ты обратишься. Вы достигли своей цели. Покинь этот мир. По мне, так это победа света. Thank you.
Поздоровайся с миром. Отправляйся в темные глубины преисподней. Я такое не надену. Твое задание в хороших руках. Положись на мою помощь. Можешь рассчитывать на мою помощь. Thank you.
справедливость победит! Это без последствий не останется. Я почти закончил. Не бойся, я тебе помогу. Еще одна победа сил добра. Справедливость победит! Я рад приветствовать вас здесь. Условия становятся все хуже. Многим кажется, что с ними обращаются как с рабами. Я тебе с радостью помогу.
бойся, я тебе помогу. Я рад приветствовать вас здесь. Свобода, все готово. Свобода, это самое главное. Ты тоже слышал эту сатирическую песню, которую поют на улице? Положись на мою помощь.
Не бойся, я тебе помогу. Это должно быть очень особенный предмет. За свет! Я тебе с радостью помогу. Все готово. За богов!
Судьба привела меня в нужное место. Еще одна победа сил добра. Справедливость победит! Не потерпит сопротивление. Еще один. Thank you.
пригодится. Бешеный зверь! Мне не пришлось тебя убивать. Даже на охоте.
добра. Я вхожу в города как представитель самого Создателя. Должно быть недалеко. Все сделано. Верь в богов и в мою силу. Не бойся, я тебе помогу. По мне, так это победа света. Задание завершено. Безумным еретик, ты предал все, во что ты когда-то верил. Из-за чего? Из-за власти, богатства, бессмертия.
Ну, я докажу хотя бы то, что бессмертие ты не получишь. Не бойся, я тебе помогу. Еще одна победа сил добра. Положись на мою помощь. Богов! Исполнится воля твоя. Этот город нуждается в моей моральной чистоте и направляющей руке.
придется убить это существо. Ты оскорбляешь природу. Тебя здесь. Если я останусь девственницей, то в раю меня будет ждать 15 лет. Не бойся, я тебе помогу. Можешь рассчитывать на мою помощь. Справедливость победит! Покойся с миром. Можешь рассчитывать на мою помощь. Добро победило. Бедная животинка.
Я искала это место. Исполнится воля твоя. Готово.